Заехал я в Корею в 2002 году. Первая моя зарплата была 450 тысяч вон. 3 года я был в легалах. То есть оно сгинается вот так вот, а у меня колено еще сгиналось вот так вот. Собственно, вот таким вот образом я стал нелегалом. В нелегалах, в принципе, жить можно. Да ты столько лет нелегалы. Добрые люди решили мне подсобить, наверное, уехать из Кореи. И сюда уже едет иммиграционная полиция, и она будет дальше с вами разбираться. Все, меня упаковали. Вдвоем меня вели в наручниках. Меня реально в наручниках вели. Те, кто смотрит сейчас, будучи нелегалом, имейте в виду, нелегалы уезжают очень плохо. Если представить, что я бы вот был один к тому моменту, то гарантированно полгода, не меньше, я бы сидел бы в тюрьме. Пришло осознание, почему бы не вернуться в Южную Корею. Подали документы в посольство. И я так стою, и она говорит, кого-то там подзывает. Я думаю, ну вот, наверное, меня сейчас поведут в подвал. Всем привет! Сейчас я нахожусь в Южной Корее. И поступил такой запрос рассказать, как я смог заехать с депортом. Итак, моя история. Итак, постараюсь быть кратким. Историю буду вспоминать по ходу. Я чуть подготовился, вкратце накидал своих воспоминаний. Итак, короткая моя история, да? Максимально короткая. Так, заехал я первый раз в Корею в 2002 году. Это был заезд по контракту на завод. Как позже выяснилось, что в Корее был поиск рабочих из третьих стран, и заводы эти были, как бы, нуждались в дешевой рабочей силе. Приехали, у нас зарплата была в 2 раза меньше, чем у всех остальных по Корее, скорее всего, даже больше, чем в 2 раза. Вот. Первая моя зарплата была 450 тысяч вон в месяц. Проработал на этом заводе я буквально полгода. Ушел потому, что, ну, по зарплате начали снижать. Начали мухлевать что-то. Вроде бы, как будто что бы жаловаться. Язык не знаешь, жилье тебе дали, кормят, одевают, обувают, работай, деньги получаю, все нормально. Но по факту каждый стремится к чему-то хорошему, и, как говорится, рыба ищет где поглубже. Ну и вот приняли решение, что надо уходить. Вот, заплатил штраф, это было тогда $1000 уйти с контракта. Ушел с контракта, расплатился честь по чести, отплатил все штрафы, ушел, все нормально. Я ушел на ферму. На ферме зарплата у меня была 1 300 000. Это была, в принципе, нормальная зарплата. Самая высокая тогда была зарплата на стройке, это было 2 миллиона. У меня появилась другая виза. Тогда была какая-то контрактная, я не помню, что это за виза. Потом стала рабочая. Эту визу мне дали на 3 года. И 3 года я был в легалах. Потом так случилось, что я попал в аварию на мотоцикле. Полгода в больнице, были операции. После того, как я вышел из больницы, у меня колено выпадало в сторону. То есть колено могло, то есть оно сгинается вот так вот, а у меня колено еще сгиналось вот так вот. Такая была проблема. И какое-то время я работать не мог. Тех денег, которые у меня были к тому моменту, начали быстро кончаться. Я в какой-то момент понял, что я не могу уехать. Я вообще не могу ни работать, ничего. Собственно, вот таким вот образом я стал нелегалом. К тому моменту, как стать нелегалом, я, в принципе, уже говорил на корейском языке. Ну, как говорил. Я мог позвонить по телефону. По телефону позвонить, это, знаете, это разговаривать по телефону на корейском, это сложно. Ну, то есть я уже это мог. Это, в принципе, такой уровень, когда ты более-менее можешь изъясняться на какую-то тему, попросить что-то. Ну, в общем, нормальный уровень такой, я считаю. Я уже понимал, как можно тут двигаться, и, в общем, начался 3-й этап моей жизни нелегальный. В нелегалах, в принципе, жить можно, главное понимать, как себя вести. Есть определенные правила в каждой стране, и здесь такие же правила есть. Во-первых, не наглеть,
не быковать. Тогда еще я обратил внимание, что, в принципе, двигаясь на машине, ты как бы меньше светишься на улице. Если водишь машину аккуратно, из дома выехал, там в Имарт можно было заехать прямо в сам паркинг. То есть на машине передвигаться достаточно удобно, а главное безопасно. И вот одно дело нелегалам ходить пешком, а другое нелегалам ездить на машине. В этом статусе я пробыл до марта 2014 года. Как поймали меня, нужно уточнить, вот это ключевое, как поймали. Дело в том, что одно дело находиться нелегально в Корее, на территории Кореи, где-то вот на улице, вот как сейчас я сижу, да, а другое дело находиться на предприятии каком-то. То есть, если просто нелегально, это одна статья, а если нелегально еще и работать, то две статьи. Надеюсь, понятно. Вот меня поймали как раз-таки за рулем в нелегальном статусе. Полицейский, который нас остановил, начал допытываться. Он сам не мог понять, зачем он нас остановил. Я это видел, у него спрашивал, в чем проблема. Он говорит, я сейчас разберусь. В общем, во всех полицейских машинах, во всех или не во всех, я точно не знаю, но я видел, вот в частности, в одной из полицейской машине такую систему. Стоит там внутри камера, которую снаружи почти не видно. Там стоит компьютер. Наверное, сейчас это как-то изменилось, уменьшилось, наверное. В общем, машина едет при любой скорости, камера мгновенно считывает номер и все проблемы, которые есть, связаны с этой машиной, с любой. Вот, и меня, проезжая мимо моей машины, компьютер выдал проверить эту машину. Он остановился и начал со мной разговаривать. Я спрашиваю, в чем проблема, что случилось, что я нарушил. Он говорит, я еще пока не знаю. Я пытался реабилитироваться, включил свое обаяние, он говорит, покажите, дайте свое водительское удостоверение. Я говорю, вы понимаете, а у меня его не, я его не возил, потому что, ни разу меня не останавливали, и даже когда останавливали, в принципе, все как-то обходилось. Вот до этого момента. Он говорит, уперся, говорит, не надо мне тут уводить в другую тему, говорит, покажите свое удостоверение. Я ему говорю, что моя жена, голова заболела, она вот села рядом, у нее водительские права есть. Он говорит, мне не нужно про вашу жену. Он говорит, вы скажите, у вас, получается, нету водительских прав с собой? Я такой, как бы вообще они есть, просто они дома. Вот такой вот пытаюсь увести в разговор, но вижу, что он не преклонен. Короче, он говорит, поехали в участок, там разберемся. В общем, в участке, когда приехали, начали разбираться, выяснилось, что, когда они начали меня задавать дополнительные вопросы, имя, фамилия, отчество, страна, происхождение и так далее, они сидят такие и только удивляются. Ты что, говорит, уже столько лет в Корее? Да ты столько лет нелегала. И вот так вот удивляются. Я говорю, да, так получилось, что вы удивляетесь? Бывало и хуже тут. Вот. Потом выяснилось, что остановили меня по причине того, что сзади на машине номер крепится двумя болтами. Точнее, один болт, а второй пломба. Так вот, мне кто-то эту пломбу выковырил. Она выпасть сама не может. Это добрые люди решили мне, так сказать, подсобить, наверное, уехать из Кореи. Я так полагаю, другого объяснения нет. И выковырили эту пломбу. Сейчас вот я приехал второй раз, я смотрел, как крепятся пломбы. Вот на старых машинах там немного по-другому было. А на новых машинах уже эту пломбу, не выковыришь. Она принципиально по-другому устроена. Она стала меньше и обжата снаружи, то есть вообще никак, без вариантов. Случайно не выпадет. А старая, ее можно было как-то выковырить. Я вот уже не помню, там был пластик внутри, еще какой-то металл. Короче, кто видел, тот видел. Так как они разобрались в проблеме, я говорю, раз уж во всем разобрались, что давайте, может, вы меня отпустите. Он говорит, мы вообще к вам претензий никаких не имеем, к машине тоже претензий нету, машину забирайте. Но дело в том, что мы вас уже обозначили в базе, и сюда уже едет иммиграционная полиция, и она будет дальше с вами разбираться. В общем, финита ля комедия. Все, меня упаковали, отвезли вначале во временное содержание где-то в Сувоне. Я там пробыл сутки. Через сутки меня увезли в иммиграционную полицию. Я, если честно, не знаю, где она находится. Для меня тайна. Отвезли туда, потому что у меня, в принципе, забрали все, телефон, все абсолютно, все забрали. Я пробыл там неполную неделю. У меня здесь была
тогда моя девушка, нынешняя моя жена, она, в принципе, подсуетилась и по-пырому меня отправила. Запас денег был, в принципе. Кстати, без запаса денег и вообще в одного, это отдельная история, я сейчас быстренько ее расскажу. В общем, через неделю меня отправили домой. Пару слов вообще о нелегалах в целом. Нелегалы уезжают очень плохо. Я там видел людей, которые сидели по полгода, 8 месяцев, потому что никто им не помогал. Они попадали в иммиграционную полицию, так как у них все друзья нелегалы, по этой причине им помочь никто не может. У него каким-то там макаром не оказалось каких-то запасов денег, и вот он сидит, пишет письма, где-то что-то наскребет или как-то, я не знаю, там, или выпросит, в основном выпросит у кого-то, чтобы дали позвонить, мы там даем, он позвонит там кому-то, те что-то ему вроде обещают, ну и в общем это все стопорится из-за того, что все нелегалы. Ну, короче, беда. Те, кто смотрит сейчас, будучи нелегалом, имейте в виду, у вас должен быть запас наличных где-то постоянно с собой, ну, как и минимум тридцатка. Хотя, по-хорошему, что там говорит тридцатка? По-хорошему, у вас с собой прям должно быть НЗ в 1,5-2 тысячи долларов. Вот прям НЗ такой неприкосновенный, где-то всегда с собой должен спрятан. Зачем? Ну, потому что заходишь в тюрьму, у вас забирают телефон. Вы никуда не позвонить, ничего не можете. Там внутри продаются эти карточки, с которых можно купить и как-то куда-то сделать звонок. Хоть внутри Кореи, хоть за границу. Вот, на это тоже нужны деньги. Это тридцатка по-любому. Дальше вообще в целом купить билет, еще какие-то расходы. Это все нужны деньги. У меня был НЗ. У меня еще был человек, который, собственно, помог все упаковать вещи, купить билет. Постаралась на славу, и я быстренько уехал. Что происходит с теми нелегалами, кого забирают? Тебя, по сути, выдергивают из жизни. Тебе не дают никаких вариантов, не переодеться, ничего там, ничего. Тебя просто берут и сразу увозят. Все. Это, на мой взгляд, очень жестоко. Ну, а с другой стороны, мы все понимаем, как бы, как это закончится. Никто не будет церемониться. Прям взяли, выдернули из этой жизни и отправили на родину. Вот так оно происходит. Еще нужно отметить один момент, что к 2014 году у меня все документы были просрочены, абсолютно все. Удостоверение личности, паспорт. У меня также еще водительские права были, они тоже были просрочены. В общем, если бы я был один, то вообще непонятно, как это все нужно бы и кто бы это делал. Понятия не имеет. А благо, вот у меня была подруга тогда, нынешняя жена, еще раз повторюсь, вот, она вот быстренько подсуетилась и все это сделала. Если представить, что я бы вот был один к тому моменту, то гарантированно полгода, не меньше, я бы сидел бы в тюрьме, и вот там кто-то в выходной день, если совпадет, там, может быть, наверное, пошел бы, что-то там сделал или выяснил, ну так вот. Потому что никому ничего не нужно, у всех свои заботы, это тоже нужно понимать, и поэтому, ну, как бы не доводить до такого состояния или понимать, кто вам поможет в случае чего. Итак, наступил день X, спустя неполную неделю, где-то в субботу меня забрали, в четверг моя нынешняя жена уже купила билет, и меня погрузили в автобус, то есть обозначили, что в четверг ты уезжаешь, все, отлично, в четверг меня погрузили, привезли в аэропорт, в аэропорту меня держали там в каком-то подвале, ну нас всех там было, человек, не соврать, 40, наверное, там были китайцы, узбеки, таджики, русский был я один, кстати, вот, остальные были самые разные страны, в том числе и постсоветские пространства, вот. Держали в подвале до момента, когда закончится посадка. Вот. Я уже смотрю по времени, уже как бы что-то долго сижу, что происходит. Начал волноваться. А нет, они сидели, там обозначили, что дайте нам знать, когда все пассажиры сядут. И вот когда все уже сели, меня вывели и меня вели вдвоем.
вдвоем меня вели в наручниках, меня реально в наручниках вели, это было смешно, причем никаких вариантов не дали, то есть не спрашивали, не убежишь, ничего, просто меня в наручниках привели перед тем, как сесть в самолет. Меня сняли наручники, я пошел, все, меня вежливо встретили, стюардессы улыбнулись, злостного нарушителя посадили. Вот. Все, дальше было, как обычный пассажир, я полетел и все. Потому что, по сути, это был как территория самолета, это было вот это гражданство, мне передали и все как бы. Важный момент еще, наверное, считаю, что нужно отметить, что у меня было только одно нарушение, это визовое. Если поймали где-то на каком-то рабочем месте в процессе работы, то это были бы другие санкции. Вот. Дальше. У меня не было других штрафов никаких, у меня не было ни долгов, ничего. То есть я был чист, абсолютно чист. Из всех нарушений у меня было только одно. Вот когда я попал в аварию на мотоцикле, там был запрет на покупку мотоциклов на 5 лет. Вот было одно единственное ограничение, которое, собственно, к этому моменту уже как бы потерял какую-либо силу. И ни штрафов, ни долгов, ничего не было, то есть я был абсолютно чист. Еще нужно уточнить тот факт, что мне в паспорт поставили какую-то печать, код из 2 цифр, 68 или еще что-то, не помню, не буду врать. Но ключевое я описал выше, что вот условия, при которых меня забрали. Вот, это важный момент. Почему? Потому что видео посвящено тому, как я заехал. Идем дальше. Итак, я приехал в Казахстан, быстренько восстановил все документы. Я был в Казахстане, а моя девушка, она осталась в Корее, она продала все имущество, все, что смогла продать. Приехала в Казахстан, точнее в Узбекистан, она с Узбекистана. И я поехал, и мы поженились. Вот примерно вкратце вот так вот. Сама она, по сути, кореянка. Да, важное уточнение, как я 2-й раз заехал, по сути. Я знал, что мне 5 лет заезжать в Корею не нужно, то есть не могу я заехать. Вот. В принципе, планов таких особо и не было вернуться в Корею, хотя я сильно скучал, потому что меня вот прям взяли из моей привычной жизни, выдернули и бросили в другую жизнь, которую я уже как бы подзабыл, как это все там происходит. Вот, это был стресс дикий, это прям был вот прям откровенный стресс. Вот у меня 2 машины было тогда, нелегала. Оформлены, конечно, на мою жену. 2 машины. То есть какой-то большой дом я снимал за городом большой дом, и то есть такой обставленный, мебель, вот это все было куплено, то есть потрачено деньги. И я, конечно, понимал, что это может случиться, но как-то была надежда, что все-таки жена, она как-то даже если меня заберут, то она уже как-то с этим совсем разберется. Вот, ну, собственно, так и получилось. И тебя выдирают из этой жизни и кидают какую-то в новую незнакомую ситуацию. Это был такой стресс. Вот. И я начал восстанавливать документы. Были планы какие-то начать бизнес. Я начал наводить суету и, в принципе, занялся видеографией. Собственно, вот этот канал, это был создан тогда. Я начал заниматься видеосъемкой, у меня было большое количество оборудования достаточно. Начал заниматься съемкой, свадеб, событийный видеограф и вот это вот все. Потом открыл фотостудию, фотографию. В принципе, всегда было увлечение, а тут такой пинок под жопу, и надо что-то делать. И вот был такой момент, что почему бы нет. И я впервые в жизни в 2014 году начал коммерческую деятельность по видеосъемке. Начал зарабатывать на своем хобби. И где-то, наверное, в 2017 году я понял, что больше свадьбы снимать не хочу, и нужно что-то делать. И где-то к 2020 году пришло осознание, почему бы не вернуться в Южную Корею. Начали собирать документы. У нас к этому моменту появился кот еще, его зовут Фибоначчи. И решили кота забрать с собой, потому что, куда мы его денем? Мы приехали в Казахстан и сразу завели себе кота. Вот, и он с нами уже прирос, уже никуда не денешь. Вот. Начали собирать документы. Будет видео, наверное, отдельное про то, как с собой привезти животное в Корею. Это сейчас не об этом, а о том, как я приехал. Скажу только одно, что привезти кота было дороже, чем привезти нас.
сюда, если так можно выразиться. Короче, у него документы стоили дороже, чем у нас. Вот единственное, что скажу. И суеты было больше. Тем не менее, мы собрали документы, пришли в посольство в Астане. Сами мы с Караганды, если быть точнее, с Темиртау. Поехали в Астану, подали документы в посольство. Вначале подаются документы жены, она как кореянка, этническая кореянка, собственно, она первая подает. Потом были собраны документы для меня, и как только ей выдали визу, на основании ее визы подали документы на меня. Я иду как сопровождающий, семейный. Вот. Ей что-то долго делали документы, а мне сделали буквально прям сразу, что-то там раньше срока выдали. Ну, было удивительно. Слышал о случаях, когда в моей ситуации, когда вот я был нелегалом, ну или вообще подозрительный человек, их вызывают на собеседование к послу и задают какие-то вопросы, а что, а как, а зачем. В моем случае ничего такого не было. То есть выдали визу, все в порядке. У жены виза была... Она хотела получить визу F4, а мне виза досталась бы в любом случае F1. Собственно, был страх того, что когда мы будем пересекать границу, то меня могут вызвать на допрос, что я как бы был в нелегалах, будут задавать вопросы, что там ответить, я не знаю. Ну, в общем, решили говорить просто честно, как есть, что как есть, так и говорить. Как говорится, если наше, то значит все будет в порядке. Если нет, то значит вернемся обратно и поедем там дальше куда-то. Мы, конечно, читали форумы, искали похожую ситуацию, как у меня. Ничего похожего не нашли. Натыкались больше на ту информацию, когда люди, которые проходят таможню, их там хаотично как-то выдергивают, ведут в подвал и задают разные сложные вопросы и пытаются найти какое-то соответствие. Если спустили в подвал, считай, что тебя повернули обратно. Вот такой вот ходит миф, но не всех. Конечно, да, задали вопросы, все в порядке, все, езжайте, как говорится, добро пожаловать в Корею. Вот. Когда подошла моя очередь проходить таможню, жена моя прошла первая, а нет, вру, я первый пошел с котом. Мы вообще такие были очень подозрительные. Смотрите, у меня кот со мной. У меня фото-видеооборудование, в том числе дрон. У меня были большие сомнения брать дрон, потому что, ладно, фотоаппарат, но еще и дрон. Думаю, блин, это вообще еще и GoPro у меня. Думаю, ладно. Ну, вообще, сидит такой человек, ладно, бывший нелегал с котом, с фотооборудованием, ну, такой вот. В итоге я стою со всем этим барахлом, смотрят, я слышу, о чем они говорят, я понимаю, о чем они говорят, и девушка проверяет мои документы, спросила, говорит, а это что ты мне дал? Я смотрю, что это он тебя спрашивает, я говорю, это документы на кота. У тебя, говорит, кот еще? Я говорю, да. Он говорит, ну это не ко мне, это, говорит, потом туда передадите. Вернула мне. Ладно. Стою, она проверяет что-то там в компьютере, я монитор не вижу, я вижу его с обратной стороны. Долго проверяла, потом она позвала кого-то. Я говорю, ну блин. А я еще параллельно, видишь, там вот так вот много очередей стоят, ну линий, наверное, 10. И везде с перемешку разного рода иностранцев, в том числе и корейцы. Хотя нет, корейцев, наверное, там не было, в основном иностранцы. Ну и нет, кого-то забирают и уводят. Это обычно происходит так вот. Она сидит такая вот, там кого-то зовет, кто-то приходит, может мужчина, может девушка, и говорит, давайте с нами пройдемся. И ты вот идешь, и ее туда уводят. И я так стою, и она, говорит, кого-то там подзывает. Я думаю, ну вот, наверное, меня сейчас поведут в подвал. Я абсолютно, кстати, спокоен. У меня ни мандража, ничего. Прям думаю, нормально. Повернут, у меня и там все хорошо. Что, собственно, и правда. У нас и там все хорошо. Ну, приедем, и здесь тоже все хорошо. Нормально. Подходит какая-то девушка не с той стороны, где вот обычно, говорит, пойдемте со мной, а с той стороны, где она сидит. И та спрашивает, смотри, говорит, у него вот, это что с этим делать? Я слышу это. Так, говорит, посмотрел, она говорит, ничего страшного, это, говорит, сейчас не важно. И я это слышу, блин, классно, не важно, все. Не важно звучит как Сангамупсо.
И вот это слово я услышал и думаю, нормально, все, значит, неважно. Наверное, нашли какую-то мою старую подноготную. Все, она ее отпускает. Все, у нее тут же прям бумажки зашевелили, она начала упаковывать, все, пропускает. И я такой прохожу, все нормально. Собственно, вот и все. Не знаю, насколько это полезная информация. Может быть, кому-то пригодится, ничего не могу сказать. В моем случае мы поставили варианты такие, что заедем, ну так заедем, это значит хорошо, но не заедем, тоже неплохо. Как говорится, твое от тебя никуда не уйдет. Вот с таким вот посылом я вам рассказываю эту историю. То есть, если вам нужно в Корею, если это действительно судьба благоволит, значит, так оно и будет. Если нет, ну, значит, не время еще приехать в Корею. В принципе, на этом все, наверное. Если это было полезно, лайкните, напишите комментарий, свою историю, свои вопросы, чем смогу, помогу. Ну и все, прощаюсь с вами. Как говорится, счастливо и желаю вам удачи для тех, кто собирается в Корею. А я пошел погуляю по парку.